Значит, сегодня у нас просто такое чудо, праздник для Кисловодска, такое, ну я не знаю, неординарное, очень важное событие, я считаю, для всего города. В Кисловодске по воле судьбы оказались, как говорится, наши звезды российских шахмат, и мы решили непременно воспользоваться этим случаем и пригласить сборную России по шахматам во главе с нашим вице-чемпионом э, мира, действующим чемпионом мира по Блицу и по быстрым шахматам Сергеем Корякиным. Давайте поаплодируем. Чемпион Европы э, Владимир Алексеевич Поткин 2011 года. тренер, если вы слышите Юрий Дахаян, отчество не помню, извиняюсь, Юрий Дакаян, и наш легендарный тоже шахматист, победитель многих международных турниров, Ян Непомнящий. Да. Я помню, Мозг Бобин выигрывал, тоже все это было. Мы все читали, слышали, да. Но э, что хочу сказать. Еще раз говорю, для нас это большое событие. Своего рода, ну, шахматные боги, как говорится, сегодня посетили Кисловодск. Мы очень рады и хотели бы вот, э, пообщаться, задать какие-то вопросы. Э, наверное, вы первый раз в Кисловодске. Вроде как я понял, что до этого в Кисловодске вроде не были И э, сегодня мы, наши ученики, наши вот, э, любители шахмат, э, родители Мы хотим тесно так, в вот, такой семейной обстановке пообщаться Ну а потом, может быть, предложим вам сыграть какой-нибудь такой любительский матч Может быть, э, сборная России, сборная Кисловодская поблицу что-нибудь в этом роде Фотосессию устроить и так далее, такой домашней уютной обстановке Итак, еще раз, вроде я всех представил. Пожалуйста, значит, кого какие вопросы, какие есть пожелания, что-то. Можем? Я да. хотела очень...